много забили очков с этого. Не знаю, игра была, не знаю, до 37-й минуты равная. Может быть, после того, как Паша круто забил трехочковый, может быть, мы поверили чуть, чуть в победу, но все равно было. Ждали окончания сирены, чтобы потом понять, что уже победили. В финале к баскетгратам из Запорожья. С Насколько... кем будете... Ну, пока у нас завтра выходной, потом будет тренер составлять свой план. Но у Запорожья хорошие легионеры, пару хороших украинцев. Но будем настраиваться. С каждой командой можно играть.

Пока идет, как говорится, можно играть дальше. Да, да, да. Пока, да, прошло то давление, я вроде бы стал чувствовать чуть-чуть. Евгений Викторович, пожалуйста. И тренер ну, наверное, все-таки фактор своего поля сказался в наших встречах. Мы проиграли все три игры на выезде, но выиграли все четыре игры домашние. Поэтому это, наверное, важный фактор. И сегодняшняя игра, в принципе, мы контролировали игру, выигрывали по всем показателям, и подбор опять, как обычно у нас, в этот раз э, неплохо сыграл и результативные передачи, и процент у нас получше. То есть сегодня немножко другая игра была, чем в Николаеве, и хотя в Николаеве мы 35 минут неплохо играли, это баскетбол. Сегодня мы выдержали удар Николаева, вы помните, отрезок 8-0 они сделали. И... Вот. Мы выдержали и вышли в полуфинал. Поздравляю всех болельщиков, ребят, за хорошую работу. Ну, сильная команда, безусловно, сильная команда, которую тон задают американцы. Вот. Не знаю, играл сегодня хилл или нет, но у него микротравма. Будем настраиваться на эту команду. Опять две игры в Запорожье в регулярном чемпионате мы проиграли, а две домашние выиграли, поэтому, наверное, будет тоже сказываться фактор поля, да, но это плей-офф и посмотрим. Еще.